Уважаемые ребята, охрана сказала, что она не имеет права выходить и общаться с народом. А хозяина нет. То есть они тупо нас посылают в очередной раз. Поэтому, поэтому, я вам скажу одно и хочу вас привлечь к тому, что мы сегодня будем проводить акцию мирную. Захватывать непосильно за наше имущество Ефремова Александра Сергеевича мы не будем. Мы заявим свой протест и расскажем все, что мы думаем о нем. Луганска, комсомолец, всю жизнь работал на свой личный карман. Когда, будучи губернатором, он вымывал оборотные средства с предприятий. Он подставлял туда, что мы сегодня наша акция мирная вешаем на забор желто-голубые ленточки, чтобы отметить, что мы здесь были, и мы сюда еще вернемся. И вот это народное добро, которое было расслаблено, и на которое были построены эти форумы незаконно, мы их будем возвращать к государству, потому что в бюджете огромные дыры и, эти дыры, и эти дыры вот сейчас они находятся вот за этим забором в том числе. И пусть Ефремов видит, что мы к нему приходили и придем еще раз. Те люди, которые были, они вас просто обворуют. Уже Куда сейчас оборудите? они берут кредит. Вы я говорю, Янукович Вы подонок во многом, то, что он сотворил. А Подождите, твоего. я согласен, Но что Янукович предал же. Украину, и это факт. Страну, это факт. Но это не повод для того, чтобы устраивать террор. Я считаю, что такие акции очень полезны в данный момент, когда пошла такая волна в Украине, и можно пристыдить и призвать к ответственности многих людей, которые воровали народные средства, и чтобы этого больше никогда не было.